Маньяк, как позже стало ясно, следил за Это ней. маньяк. Эти ужасающие фото позже нашли на телефоне жертвы. Девушка пыталась убежать, увидев его, но выронила телефон. Здесь видно, насколько она хотела жить. Погоня длилась долго. К сожалению, маньяк смог взять в руки ее телефон, получив доступ к звонку. Закончив звонок, он успел сделать фото. Он играл с ней, подгоняя ее бежать быстрее. Его жестокость абсолютно на этих кадрах. Чье-то истерзанное тело нашли тем же вечером в парке. Но вот незадача. С маньяком. Subscribe, share, comment, like.